Стук в дверь, и снова тишина, и снова стук, и снова нет ответа. За дверью той сплошная тьма, и нет там солнечного света. Христос стучит, опять стучит к тебе, и хочет Он помочь тебе в беде. Открой скорей, не нужно больше ждать. Открой сейчас, ведь сможешь опоздать. Познал ты мира суету, и всю испачкал ты в грязи одежду. Ты ощущаешь пустоту. Приди к Христу, Он даст тебе надежду. Христос стучит, опять стучит к тебе, и хочет Он помочь тебе в беде. Открой скорей, не нужно больше ждать. Открой сейчас, ведь можешь опоздать. Христос лишь даст тебе любовь, и к жизни обратит свое творение. Пойми, Он пролил свою кровь и умер сам, чтоб людям дать нетление. Услышь ты этот тихий стук и голос тот, зовущий к примирению. Впусти Христа, о милый друг, склонись пред Ним ты на колени. Не медли, друг, летят твои года. Ты можешь больше не прийти сюда. Он ждет сейчас, скажи Ему прости. Ты слышишь нежно, Он зовет, приди. Не медли, друг, летят твои года. Ты можешь больше не прийти сюда. Он ждет сейчас, скажи Ему прости.